Привет, дорогие зрители! Мы в отеле Radisson Bodrum. И сейчас пойдем посмотрим территорию. На территории отеля Radisson несколько корпусов. Все они переплетены водными каналами, ресторанчиками, улочками. Просто гуляешь, как по небольшой греческой деревушке, усыпанной зеленью. И окружает отель, порт, есть куча всяких ресторанчиков. Все это территория отеля. Мы пришли на пляж отеля Radisson Collection Bodrum. Отель на первой линии с собственной зоной на пляже. Часть лежачков стоят на газончике, очень приятно. Между пальмочек. Вообще отель очень приятный, аутентичный, с какой-то изюминкой, с душой. Хочется постоянно по нему гулять, ходить на разные локации. Представитель сказала, что в отеле в большинстве отдыхают европейцы и местные. Русских очень мало. И в целом отель всегда хвалят. Море в мае еще прохладное, есть часть купающихся, но пока выравнивают пляж. Здесь такое открытое пространство, чуть с волнами. И если присмотреться, напротив остров Кос. При ясной погоде очень-очень хорошо его будет видно. Отель очень уютный, приятный, видовой. Отель в 2021 году был построен. Приятное расположение, у них свой собственный пляж. И рядом здесь такая небольшая марина, где можно вечером прогуляться. Играет легкая музыка, ненавязчиво. Смотрим стандартный номер в отеле Radisson. Начинаем, как всегда, с ванной, она на входе. Здесь у нас отдельно туалет, отдельно душ, отдельно раковина. На входе у нас большой шкаф. Светлый, просторный, оформленный номер. Все стандартные номера расположены на первом этаже. Все с одинаковым видом. С такой небольшой, приятной очень террасой. В некоторых сьютах есть ванна, но ванна не в каждом сьюте у нас есть. Смотрим сьют. Большой балкон, размежная комната. Вот с этим сивью, видите, могут быть две комнаты. Очень приятный сьют, сивью. Такой сквозной комнатой, гардеробной и одновременно санузел. Итальянский ресторанчик в отеле Radisson. Ресторанчик с открытой террасой. Рядом с отелем Radisson небольшая яхтенная пристань. И тут приятные виды, можно прогуляться. На любой вкус, также, конечно, как и банк.